так уже по ходу этого сезона состоялась тренерская отставка. Вы все прекрасно знаете, что команда из Удине. Прямо сейчас гимн итальянской серии А. После него продолжим подготовку к этому матчу. Знаете, что эта акция проводится не только в Италии, по всей Европе, да и в Соединенных Штатах и Канаде тоже к этому присматриваются и прислушиваются. 99-й матч. Сегодня 99. Пока все стараются на ближнего играть футболисты Рома, пока не обостряют особо ситуацию. Пауло Дибала берет игру на себя. Славный проход тут осуществляет, а потом на бедро его принимает соперник Самаржич. Но, по словам самого Жозе Моуриньо, он еще не в состоянии играть, так что не было никакого резона включать его в сегодняшнюю заявку. Штрафной удар. Пауло Дибала заставляет. Гостям к Удинезе. Здесь Томас Кристенсен должен вернуться к следующему туру. Нападающий тоже появится на поле. Вивалду Семеду. У Габриэля Чоффи в этом смысле гораздо более серьезные проблемы, нежели у Жозе Моуриньо. Пауло Дибала подает на ближнюю штангу. Борьба на втором этаже. Брайан Кристанте готов был таких театральных акта, да. Только одна победа в первых 6 матчах чемпионата. Забитых мячей 0-0. Но не проиграли, да, не выиграли, но и не проиграли. Это тоже очень важно в римском дерби Джаллоросси. Так что вполне нормальное настроение должно быть. До этого Рома обыграла Лечи со счетом 2-1. Причем Рома забивала в самой концовке. Почему здесь без желтой карточки дело обходится? Но в известной степени Пауло Дибала здесь тренерскую. Совершенно непонятно, кто в следующем году будет с командой работать, потому что Жозе Моуриньо контракт заканчивается. Вроде как со стороны руководства нет никаких телодвижений в сторону португальца. И совсем не понятно, сохранит свою работу Жозе Моуриньо здесь в Риме или нет. Сам вроде как не против. Если... Но вот насчет предложения пока... Ух ты, хорошо, Паредес мяч сохранил и отправил его дальше на Пауло Дибалу. Дибала ждет подключения справа Карсдорпа, но тот как-то не особо стремительно летит по флангу. Кристанте. Манчини. Грамотное решение принял Лука Массими в этом эпизоде. Желтую карточку отвесил одному из центральных защитников Удинезе. И штрафной удар Рома зарабатывает. К слову, среди команд, с которыми римляне сыграли как минимум в 30 домашних матчах чемпионата Италии, Удинезе самое приятное в плане результата для Джаллоросси. Забивают приульцам римляне больше всего голов. В среднем 2 с лишним за матч. Пауло Дибала, подача, штрафная площадь, Манчини 1-0. Блистательно разыгранный стандарт приводит к тому, что счет наконец-то открыт в концовке 20-я минута этого матча. В середине первого тайма Джаллоросси выходит вперед. Идеальная, абсолютно идеальная и с точки зрения направления движения мяча, и с точки зрения высоты полета этого самого мяча подача от Пауло Дибала. Ну и Джанлука Манчини. Это мастер. Это человек, который не одну собаку съел здесь, в штрафной площади соперника. При любых совершенно стандартах он играет на опережение. Он здорово подстраивается под этот мяч. И, по-моему, Лука Биол ему противостоял. Да, вот здесь Биол зевнул. Вот здесь он уже проиграл борьбу. Скорость набрал Манчини. Биол не успел, а Манчини отправил мяч туда, под опорную ногу Марко Сильвестри. И у голкипера Удинезе шансов практически не оставалось спасти свою команду. Такие просто не берутся. Невозможно среагировать на такие мячи. 1-0. Рома впереди. Дальше штрафная площадь, но тянулся к этому мячу сам Брайан. Не получилось вложить в силу в этот удар. Пауло Дибала, Швидой, Нанди. Но вряд ли он добьется здесь успеха. Мяч он теряет. Кристанте хорошо. На Дибалу слева есть Спинацола. И до Спинацола мяч доходит. Будет отложенный штраф. Или вот сейчас. Самаржич, да, желтая карточка с реф-атаки. Ну, конечно, однозначный фол. Принял немножко так по-хоккейному. Ну, как по-хоккейному. На бедро принял, в общем. Пауло Дибалу Самаржич
Сорвал атаку. Ну, я думаю, что... Вот здесь, оп, коленом, да, попал в район бедра. Но это неприятно, это болезненно всегда. Такой шок короткий испытываешь. Но потом поднимаешься на футбольное поле, у тебя все нормально. Я думаю, что и с Дибалой тоже никаких проблем. Рома на 4-й позиции. Пелегрини играет на Дибалу. Дибала сюда на Спинацоло. Прострельная передача. Напрашивалась само собой. Спинацоло еще одна попытка. Подача. Карсдорп бить не будет. Дибала. Сложная ситуация. Оказывается в тисках буквально двух соперников. Если так дело дальше пойдет, я думаю, что в составе гостей мы увидим удаление, может быть, даже еще в первом тайме. Слишком уж горячо они воспринимают различные моменты. Слишком часто они фалят на Леандро с мячом. Дибала. Сохраняет мяч для команды Дибала. Этой передачи на Льоренте. Пытаются растянуть соперника футболисты Ромы. Дибала снова с мячом на правом краю. Ищет варианты в центре, но там никого не оказалось. Но более-менее стали прессинговать футболисты Удинезе. Потихонечку разминался босс, чтобы держать себя в тонусе, чтобы банально не замерзнуть. Но это Рим. Здесь гораздо теплее, чем в Милане. Это проблема. Схватился за спину Эбоселе. Рома в атаке. Пауло Дибала оказывается на левом краю. Забегание Спинацоло, но Дибала играет. Долго принимает решение. В результате оставляет мяч Эбоселе. И здесь уже здорово играют в отборе Льоренте. Дибала, но это не тот футболист, который будет за счет скорости убегать от двух соперников. Он за счет техники, сноровки, ума и хитрости может сохранить мяч. Что в итоге и происходит. Подставляется Дибала. Но это не будет желтая карточка, это будет штрафной удар. У Феррейры, кстати, на всякий случай напомню, есть желтая карточка. Но это не та ситуация, когда арбитр должен показать вторую. Не та, не та. Но умница Дибала, умница Дибала. Казалось бы, никакой поддержки нет, отдавать некуда, бежать тоже некуда. Если бы Дибала был каким-то спринтером, да, или бегунком, тогда Дибала другие совершенно футбольные качества в приоритете. Но то, как он мяч сохранил и заработал этот штрафной удар, это, конечно, на заглядение. Большой матч на вес. 43-я минута. Еще одна возможность. Почему бы не продублировать? Дибала не удается поднять мяч. Как раз вот то, чем я Карсдорпа. Манчини. Передача жестковатая на Дибалу. Подача. Ну, мяч летит точно в руки Марко Сильвестри. Последняя минута основного времени первого тайма на исходе. Повлияют на игру в центре поля. Удинезе, он не дисквалифицирован. Жозе Моуриньо, главный тренер Ромы. Рома в атаке. Пауло Дибала смещается в центр. Передача отдает чуть левее. Жизни не даст. Я думаю, что во втором тайме мы увидим немножко другой Удинезе. Удинезе, который будет создавать проблемы Ромы. В первом тайме никакого вперед, ну, недалеко, но все-таки вперед капитан. А это Пауло Дибала, и он накрывает Уоллес. Манчини. Пока без длинных передач во втором тайме. Пока стараются играть попроще. Показать вторую желтую карточку. Перехват Паредес. Здорово. Пауло Дибала, есть свободное пространство. Передача на Кристанте. Перед Кристанте Перес. А Перес не выбрасывается. Дибала. Ну что, пока ничейная природа Удинезе перевешивает, да? В режиме реального времени 1-1. Дибала. Неплохо. Лукаку! И здесь у ворот Сильвестри во втором тайме. Задаемся мы одним и тем же вопросом все это время. Вперед налево от Паредеса. Пауло Дибала. Мяч подхватывает. Подключение к атаке Эль-Шарави. Дибала неточный пас. Но если бы Азмун не выключился, он мог бы этот мяч подхватить. Дибала. Мяч остается. Азмун! Момент!
не забивает. Полноценно мяч перекинуть через Марко Сильвестри, если бы на пути мяча не оказалось Феррейра. Но хоть какая-то жизнь появилась в атаке. Да, было нарушение правил со стороны Пайеро. Но в отличие от Чофи, было бы не лишним, Габриэля Чофи, прошу прощения, было бы не лишним перестраховаться и отправить одного шоу буквально минуту назад. Тут абсолютно целенаправленно. Аритмия срабатывает, когда нужно было отыграться. 10 минут активности мы увидели в исполнении Удинезе. Сейчас включается в игру Рома. Нужно забивать. Ну, сколько можно? Один и тот же футболист фалит. Постоянно причем. И у него нет желтой карточки. Почему его так жалеет арбитр? Совершенно непонятно. Удастся переломить. Если удастся все-таки каким-то образом победить, это будет очень важная в психологическом плане победа. Дибала 1-1. Дибала, ну каков красавец, а! Пауло Дибала. 81-я минута, 2-1. И Ромелу Лукаку тут тоже здорово постарался. Образовалась самая настоящая дыра в центре обороны Удинезе. И этой дырой, этим свободным пространством очень уверенно, с большим удовольствием воспользовался Пауло Дибала. Но, извините меня, таких технарей на футбольном поле, наверное, больше нет. Если уж Пауло Дибала получает возможность выйти 1 на 1 с голкипером прямо по центру, из гола процентов 95 не меньше. Вот она передача Азмуна, вот она скидка, ну, фактически в одно касание пас от Ромелу Лукаку. И вот он, Пауло Дибала. Первым касанием мяч принял, вторым немного подработал и третьим технично отправил под опорную ногу в левый от себя угол и, соответственно, в правый от Марко Спартьелло низом. Красавец Пауло Дибала. 2-1. Настроение возвращается на стадию Олимпика. Курва Суд пока не ликует, но уже готовится. В результате появляется Расмус Кристенсен. Да, как раз именно с этим связано ЦУ, который получил. Не хватает в концовке Пауло Дибалы. Именно он забил второй мяч. Вывел Рому вперед. И пока дарит Джаларосси 3 очка в противостоянии с Удинезе. Видимо, уже не нужно так активно идти вперед. И Пауло Дибала под аплодисменты тифози Джаларосси поле покидает. Вместо него теперь однозначно. Большое спасибо коллегам за, как всегда, профессиональную работу. Для вас эту встречу комментировал Дмитрий Жичкин. Смотрите итальянский футбол на наших каналах.